Первое послание Царств. Первая книга Царств, вернее. Первая глава. С 1 по 18 стихи. Но я не буду читать все. Вы знаете, что у нас сегодня служение какое? Завета. Что такое служение завета? Служение завета – это когда мы молитвенно, в молитве заключаем завет с нашим Богом. Вы слушайте меня внимательно. Бог есть Бог завета. Мы видели его в Ветхом Завете. Он искал народа, с кем он мог бы войти в контакт и заключить завет. Кто из вас знает, какого народа он нашел? Он нашел израильского народа. Он нашел Авраама. И он заключил с ним завет. Первое, то, что я хочу подчеркнуть вам сегодня, это то, что всякий завет заключается только на основе взаимоотношений. Не бывает завета без взаимоотношения. Допустим, у нас существует братский завет. Подойдите, муж и жена, быстренько. Есть, когда мы вступаем в брак, это есть завет. Завет мы заключаем в браке и говорим друг другу, что будем любить. Муж говорит жене, жена говорит мужу, что будем любить друг друга до конца жизни. Если с тобой будет хорошо, я тебя буду любить. Если с тобой будет плохо, я тебя буду любить. В хороших времена или в плохих времена мы будем любить друг друга и заботиться друг друга. Брак есть завет. Почему завет? В завете требуется кровь. В браке это отношение кровное. Мы все это понимаем. Поэтому Бог утвердил это одной из причин. Почему у нас существует секс как самое большое выражение любви. Потому что при сексе мы имеем обмен крови. Завет. Секс – это Божий способ для мужа и жены напоминать друг другу о своем жизненном завете. Вот почему мы не имеем прелюбодеяние, мы не имеем, любовные отношения или секс с другой женщиной, с кем у нас нет завета. Поэтому мы не прелюбодействуем, мы не блудим с другими людьми, с кем мы не в завете. Потому что секс это не просто отношение, это напоминание друг другу через обмен крови о том, что они в завете, живом завете. Кровь, когда кровь обменивается, это значит жизнь обменивается. Жизнь ее переходит в него, жизнь его переходит в нее, это есть взаимоотношение. Спасибо большое. Любой завет строится на основании взаимоотношения. Если нет взаимоотношения, не может быть завета. Допустим, прежде чем Бог заключил с Авраамом завет, Он сначала явил себе Авраама. Он явил себе Авраама в 12 главе Бытие. А потом, 17 и 22 главе, Он приложил Авраам заключить с ним завет. До того он проводил Авраама через 12 главу, 13 главу, 14 главу, 15, 16 главу и явил себе разных сторон Аврааму. Бог успел познать Авраама, Авраам успел познакомиться с Богом. Они хорошо знают друг друга. И только после этого Бог
сказал, теперь я заключу с тобой и с твоими предками, своими потомками завет. К чему я клянусь этим самым? Слушайте внимательно, пожалуйста, братья и сестры. Очень важная проповедь. Это проповедь и это служение положит основу вам, на целый год, 99-й год. Это служение даст вам силу выжить 99-й год. Силу побеждать, силу преодолевать всякие ситуации. Бог хочет закладывать это у вас сегодня. Бог хочет исполнить ваши мечты, ваши желания, поэтому мы проповедуем и делаем это служение. Итак, любой завет образуется на основании взаимоотношений. Кто здесь первый раз в подобной церкви или в нашей церкви, и вы еще не приняли Иисуса своим Господом и Спасителем, поднимите ваши руки. Которые первый раз у нас попали к нам, машите ваши руки ко мне. Рады вас видеть. Рады вас видеть. Хорошо. Особенно вы слушайте меня внимательно. Завет не работает. И завет не срабатывает. И не сработает. Если нет взаимоотношения между вами и живым Богом. Личное взаимоотношение. Вы слушаете меня? Бог познакомил, Он явил себе Аврааму. И Бог сегодня проявит себе вам. Бог явит себе вам. И поможет вам заключить этот завет. Чтобы это смогло работать. Сегодня мы будем проповедовать не о совете Авраама. Я хочу проповедовать сегодня о завете Анны. Завет, я проповедую, я называю проповедь так. Завет Анны. Это место Писания, которое мы читаем, первая книга Царств, первая глава, мы видим, что есть отношения между Анной и Богом. 10 и 11 стихи, мы читаем такие стихи. И была Анна скорби души, и молилась Господу, и горько плакала, и дала обет, говоря, Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь раби твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь раби твоей, и дашь раби твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его. И бритва не коснется головы его. Между тем, как она долго молилась перед Господом, или смотрел на уста ее. Посмотрите на то, что мы видим здесь. Я вам докажу здесь, что Анна имеет хорошие отношения с Богом. Во-первых, она поехала поклониться Богу. И написано, что они это всегда делали всей семьей. Ходили поклоняться Господу. Ты должен ходить с Богом и постоянно жить жизнью поклонения Богу. Не раз в году ходил в церковь, не на Новый год ходил в церковь. Хотя бы даже сам Бог создал весь мир в 6 дней, и 7-й день Он отдохнул. И Бог создал 7-й день воскресенья или суббота для себя, чтобы посвятили хотя бы 1 день Ему. Бог требует, чтобы каждое творение Божье, каждый человек, мужчина и женщина, чтобы мы поклонялись Богу хотя бы раз в неделю официально в церкви. Жить жизнью поклонения. Что такое жизнь поклонения? Это значит, каждый день мы поклоняемся Господу в молитвах. Мы встаем утром и говорим, Господь, спасибо Тебе. Я благодарю Тебя за этот день. Ты идешь передо мной в этот день. Ты меня охраняешь в этот день. Я благодарю Тебя, что Ты меня защитил в этот день. Я пускаю Тебя впереди в этот день. Я пускаю Тебя впереди моих детей в этот день. Впереди моих родственников в этот день. Вы понимаете, каждый день требует общения с Богом. Посмотрите, какое отношение было у Анны с Богом. Написано, она молилась.
так страстно и так сильно, что даже сам священник подумал, что она с ума сошла. Сам священник думает, что она ненормальная. Потому что ее отношение с Богом, она не была пассивное. Она не была чего? Не была пассивное. Она была страстное. Горящее отношение с Богом. Это есть самая главная заповедь, которую Бог нам дал. Возлюби Господа Бога твоего всем сердцем твоим, всем разумением твоим, всей крепости твоей и всей душой твоей. Бог требует страстное служение Ему. В этом 99-м году я обращал ко всем членам церкви слова веры. Примите твердое решение служить Богу страстно, всем сердцем, всей душою, всей крепостью и всем разумением. Это первый урок. На основании этого завет, который вы сегодня заключите с ним, вы сможете быть уверены, что он тогда состоится и совершится, этот завет. И Анна не просто страстно служила Господу, она имеет интимное отношение с Богом. Потому что она, кроме того, что она служила, когда все были там, она еще в отдельности, она сама отделилась. Когда другие люди уже ушли, она нашла место и время, чтобы одной побыть с Богом наедине. И один на один общалась с Богом. У тебя должна быть интимная жизнь с Богом. Когда ты лично в закрытой комнате, кроме в церкви, кроме на собрании, кроме на домашней группе, ты должен искать возможности каждый день общаться интимно с Богом. Это должно быть личное отношение, страстное отношение, сильное интимное отношение с Богом. На основании подобное откровение, которое включает в себе сердце, отношение, которое подключает в себе волю, разумение, крепость и всей душою. На основе такого отношения Бог принимает завет. И поэтому, когда она уже служила Господу так страстно, так интимно, так личностно, она отдала Богу свою проблему. И какая была у нее проблема? Вы все знаете эту историю, наверное. Она была первая жена у мужа. Она была первая. Но она не могла иметь детей. А в то время, как бы было принято в обществе иметь многоженство. И вы знаете, что муж делал? Слава Богу, что он ее не бросил. Некоторые бы бросили сегодня. Но он не бросил, но он сделал, может быть, еще хуже, кто его знает. Или тоже не совсем хороший тоже. Он пошел и взял себе другую женщину. Как будто это Анна виновата. И хорошо, это было обидно для Анны. Но еще было более обидно то, что эта другая женщина, старая жена, начала рожать. А Анна бесплодная. Это еще даже не самое обидное для Анны. А самое обидное заключается в том, что та вторая другая женщина начала насмехаться над Анной. За то, что у нее нет детей, вот у тебя нет детей, а у меня есть детей. Вот я хозяйка настоящая, а ты вообще тут ты никто, значит. Это была большая проблема в ее жизни. Это была проблема, которая огорчала и тяготила ее. Она не могла себе найти место. Она долго молилась до того. Она просила у Бога вмешательства, но ничего не произошло. Она молилась каждый год, ходила на специальную гору, чтобы молиться. 3 дня нужно было ходить пешком. 3 дня ходить пешком, чтобы составить
Чтобы дойти туда. И она это делала. И ничего не случилось. Бог не ответил на ее молитву. Слушай, братья и сестры, я не знаю, в чем состоит твоя проблема, которая заставляет тебя плакать сегодня. Я не знаю, как твоя гора, или что за гора, которая стоит перед тобой. Что за вызов, который стоит перед тобой. Что тебя заставляет стыдиться о самом себе. Что это, о котором ты не можешь найти решение? Что это за проблему, за которую ты уже молился целый год? В прошлом году ты молился. Позапрошлом ты молился. Нет ответа и нет. Нет решения, как будто Бог стал глухим. Но Бог не глухой. И когда Анна сделала все, что она смогла делать, молилась, постилась, все делала, и ничего не помогло, она нашла единственное верное решение. Какое решение? Она решила заключить с Богом завет. Потому что она знает, что Бог есть Бог завета. Завет требует жизнь. Либо кровь, поэтому люди в Ветхом Завете, они всегда давали жизнь животных. Приносили животных и делали, и пролили свою кровь. Жизнь есть в крови. И когда они проливали кровь, это значит, они отдали жизнь. Наверное, у Анны не была жизнь, которую отдать за свой завет. Что она делала? Она отдала жизнь ребенка, о котором она просит у Бога. Завет требует кровь, жизнь. Слушайте, братья и сестры. Она говорит: Боже, дай мне от тебя одного ребенка. Просто, чтобы я родила его. И если я рожу его, я даю тебе слово, я отдам этого ребенка, я отдам его обратно тебе. Просто, чтобы я родила. И я тебе отдам. Навсегда. Жизнь этого ребенка отдам. И она отдала жизнь. Братья и сестры, вторая истина. Кровь требует, завет требует кровь или жизнь. Как брак. Брак тоже это завет, брачный завет. Жизнь друг друга, супруга или супруг. Когда мы с вами сегодня будем заключить с Богом завет, гарантия или печать любого завета есть кровь или жизнь. Гарантия этого нашего завета будет кровь Иисуса Христа. Поэтому, братья и сестры, позвольте мне сказать вам, что Иисус здесь со своей кровью, чтобы поставить печать твоему завету. Ведь как только что это напишешь, мы поднимем его к Богу, и кровь завета Иисуса будет на нем. Иисус здесь, чтобы поставить печать твоему завету. Что я сказал, повторите все весь зал. Иисус здесь, чтобы поставить печать твоему завету. И это будет. Следующее, что необходимо знать о завете, это то, что завет должен иметь двух сторон. Как муж и жена, так и здесь. Два сторона должны быть в завете. Ты, сам и Бог. То есть Анна и Бог. Двух сторон. Авраам и Бог. Израиль и Бог. Иисус в Новом Завете. Завет Иисуса и Богом Отцом. Что такое завет? Это когда либо Бог обязывает себя что-то сделать для кого-то, и этим же заветом обязать этого человека что-то делать для него. Или же, когда человек выходит на Бога и дает обет, и обязывает себя этим обетом что-то сделать для Бога, и чтобы получить что-то со своей стороны от Бога. Алло? Так что, если мы с вами хотим заключить с Богом завет сейчас, это двухстороннее.
или вей, должны обвязать себя каким-то обетом. Я сделаю то и то, я обвязаю, и ваш обет должен быть то, что больше вас, то, что вы не могли бы сделать сами по себе, или обыкновенно, вы бы это не сделали. Кто-то говорит: Господь, я даю тебе обет, что я буду тебе служить до конца жизни. Это, и без обета ты должен ему служить до конца жизни. Потому что взаимоотношения на взаимоотношения строится завет. У вас уже с Богом есть взаимоотношения. И без завета, и с заветом ты должен и служить Господу до конца жизни. Но плюс, кроме служения Богу, что ты служишь Господу, что ты верующий, кроме того, что ты уже верующий, что будешь служить Богу до конца, ты еще обвязай себя чем-то другим. Что Бог, если ты это не сделаешь, я тебе обвязаю, я даю тебе обет. Я обвязаю себя делать то и то для тебя. Вы поняли меня? Я вам дам пример такой. Когда я закончил учебу дома, и я обнаружил, что мне надо ехать в Советский Союз. Мне начали подходить все и говорить, что Советский Союз – это атеистическая страна, и что людей заселяют в Сибирь за веру, садят в тюрьму за веру, и присылают их обратно в свою родину, если они иностранцы, за веру. И я знаю брата, который сказал, он знает таких людей, которые были высланы с Одессы и из Киева за свою веру. Потому что они были верующими. Коммунисты их не любили. И кто-то пастор мой мне сказал, подумай, прежде чем ехать в Советский Союз. Потому что может стать вопрос о жизни или смерти. За веру. И однажды, когда уже приблизились к дату поездка, я еще и боялся, я услышал, что мы будем учиться не на английском, а на русском языке. Я не знал русский язык, я даже не знал один алфавит. Я даже не знал АБВ. И как приблизились эти дни, страх Божий, огромный страх захватил меня. Страх напал на меня. Я начал бояться. Я хотел отрицать, чтобы не ехать. У меня было предложение учиться в Америке. Колумбийский государственный университет. Но я отказался, я взял Советский Союз. Уже было поздно. Однажды я был в своей комнате, молился и читал Библию. И Бог мне просто дал открыть историю Иакова. И показал мне завет, который был между Иаковом и Богом. И Бог открыл мои глаза. Я никогда до того не слышал, что можно еще заключить с Богом завет в настоящее время. Я думал, что завет это вещи прошедшего. Это для тех людей. А потом Бог мне говорил, видишь, что Иаков сделал? Он ехал в другую страну, чужую страну, далекую страну. И он тоже боялся. И он дал Богу обет, что Господь, если ты меня сохранишь, если ты защитишь меня, и если ты мне дашь заработать, и ты мне накормишь, и дашь мне вернуться домой, я построю тебе храм. И вы знаете, когда я услышал это, что Бог мне сказал, я все еще есть Бог завета. Заключи со мной завет. И я сказал Богу, Бог, я не хочу умереть там. Сохрани меня там. Я хочу, чтобы я закончил свою учебу. Помоги мне закончить свою учебу сначала. Помоги мне, Господь, служить тебе и не отойти от тебя. Это было первый, номер один. Помоги мне не отойти от своей веры. Не отречься от веры. Помоги мне, чтобы я не попал в тюрьму, или чтобы меня не выгнали, чтобы я закончил свою учебу.
Помоги мне, чтобы я не голодался в чужой стране. Чтобы я не стал бедным и нищим. Дай мне что кушать. Обеспечь мне. Дай мне жену и семью. И если ты это сделаешь, Господь, я даю тебе завет, как Иаков. И я даю тебе слово, Господь, что я буду тебе служить до конца жизни. Я построю тебе церковь. Но тогда в моем мальчишеском уме я думал построить Богу дом, вот такой. Я думал, я закончу учебу, буду зарабатывать деньги, и я построю Богу дом, вот, дом молитвы, церковь. А потом, когда я уже учился, Бог мне сказал, нет, ты построишь мне не церковь, из камней и из дворов. Ты построишь церковь живых людей, из живых камней. В то время я никогда бы не верил, если бы даже пророк бы мне сказал, я буду пастором, я бы сказал, никогда в жизни. Вот даже если бы ангел пришел и сказал, что я буду пастором, я бы сказал, никогда в жизни. Но Бог побудил меня дать такой завет. И Бог меня сохранил. Он сохранил мою веру. Он дал мне образование. Он обеспечивает меня. Я не голодаю. Бог сохранил свое слово. Я тогда думал, что это завет на протяжении, пока я учился. Только Бог знает срок завета. Бывает длительный завет, завет на длительное время, а бывает завет кратковременный или долговременный завет. Братья и сестры, есть некоторые из вас, вы заключите с Богом сегодня завет, и вы подумаете, что это завет только на 99-й год. А Бог может растянуть этот завет. Это может быть завет на всю жизнь. Может быть на 2 года. Может быть на 3 года. Бог только знает срок завета. Было ли это у кого-то, что вы составили с Богом завет на 1 год, а Бог это сделал на 2-й год и на 3-й год? Есть ли такие? Да. Бог знает срок завета. Если вы заметите здесь, вы увидите, что также в 20 стихе написано, через несколько времени зачала Анна. Мы не можем сказать, через год или через 2, не знаем. Через несколько времени зачала Анна. И родила сына, и дала ему имя Самуил. Ибо говорила она, от Господа я и спросила его. Но до того, посмотрите 19 стих. После того, как она заключила завет, она ушла домой. И встала они поутру, и поклонились перед Господом, и возвратились, и пришли в дом свой, в Раму. И познал Елкана Анну, жену свою, и вспомнил о ней Господь. Слушайте внимательно сейчас. И вспомнил о ней Господь. Завет, если ты будешь в завете с Богом, этот завет ставит Бога и тебя в таком положении, что ты можешь быть уверен, что Господь занимается этим делом. Рано или поздно Господь вспомнит. Господь исполнит, значит. Господь не забывает, не завета. Завет это то, что Бог обвязал себя. Или ты обвязал себя и Бога обвязал. Бог не забывает завета. Напишите себе это или запомните, Бог не забывает завет. Бог не забывает завет. Так что завет, который вы заключите с Богом сегодня, Бог не забудет. Он исполнит. Еще одно, что нужно для завета. В завете. В завете необходимо еще 2 качества. Вера
и верность. Вера и верность. Нужно было, чтобы Анна имела веру, что Бог сделает то, что она просит в завете. Братья и сестры, вы желаете заключить завет с Богом сегодня? Вы знаете, что если вы заключите с Богом завет, Бог это сделает. Обязательно. Рано или поздно. Вы в курсе? Нужна вера, что есть Бог на небе, которому все возможно. И также нужна вера, чтобы ты мог исполнить свое обетование. После 3 лет, когда я заключил с Богом обет, я пришел к Богу однажды, я сказал: Бог, я извиняюсь, я прошу прощения, я аннулирую мой завет. Он говорит: что? Я говорю: я боюсь, что я уже не выдерживаю, я сорвусь, я не могу гарантировать, что я еле-еле дай мне даже быть христианином до конца, тем более построить церковь тебе. Никогда в жизни. Я не вижу перспективы построения Богу церковь. Я не вижу перспектив, что я смогу держать мою сторону обета. Я говорю: Господь, ты, конечно, не виноват. Ты исполни свою сторону, но я не смогу. Поэтому я аннулирую это. И я аннулировал. Я говорю: я не буду служить Богу, я не смогу. Тяжело. А потом через год или 2, Бог мне говорит: вспомни твой завет. Я опять прибежал к Богу, начал плакать. Господь, помилуй меня. За что? Я извиняюсь, что я аннулировал этот завет. Мне не надо было аннулировать. Я сделаю. Ты мне поможешь. Слушай, не бойся, что, может быть, ты не сможешь выполнить твой обет. Нужна вера в Бога, чтобы ты смог выполнить обет. Нужна не только вера в Бога, что Он сделает свою сторону. Нужна вера в себе, что ты сделаешь свою сторону тоже. Потому что, когда мы обвязаем себе в завете, мы обвязаем себе делать то, что мы бы не могли делать. По своей силе и по своей плоти, мы сами не в состоянии это делать. Но потому что Бог в завете с нами, Он даст нам силу и выполнит свой обет. Скажи твоему соседу: Бог тебе даст силу выполнить твой обет. 17-18 стихи. Давайте посмотрим, как это было в жизни Анны. И отвечал Или и сказал: иди с миром, и Бог Израилев исполнит прощение твое, чего ты просила у него. Она же сказала: да найдет раба твоя милость в ушах твоих. И пошла она в путь свой, и ела, и лицо ее не было уже печально, как прежде. Что это такое? Она пошла, раньше она не могла кушать. Она печалилась раньше. Но после того, как она заключила завет, она пошла, начала кушать, и ее лицо уже не печально. Она уже верит, что все, раз я заключила завет, я могу кушать, значит. Значит, теперь я могу успокоиться. Значит, теперь я могу краситься. Все будет хорошо. Братья и сестры, слушайте сюда. Когда и как только что ты заключишь этот завет с Богом сегодня, перестань переживать об этой проблеме. Все! Оно у дела у Бога, значит. Оно у производства у Бога. Оно в производстве у Бога, значит. То есть, значит, Бог начинает заниматься этим делом. И ты должен поступать, как будто ты это знаешь. Что я уверен, я уже эту проблему отдал Богу, все. Я живу в завете с Богом. И поэтому вам надо это записать. И когда вы вспоминаете об этой проблеме, возьмите свою бумагу завета. Вы: Господь, читайте Ему, это завет еще раз. Господь, я благодарю Тебя, что Ты не забыл. Я тоже не забываю. Я больше не буду переживать. Но я благодарю Тебя, что Ты это сделаешь. Не будьте как я. 5 лет тому назад, или сколько лет? 8 лет тому назад, когда я пришел к Богу, я говорю: Господь, я боюсь, что я не смогу выполнить условия. Я аннулирую, я вычеркиваю. Не будьте как я. Будьте лучшими. Будьте верующими. И будьте верными.
И сейчас я прошу вас, достаньте свою бумагу, свои бумаги, и достаньте также свою ручку. Не больше две просьбы. Не больше, чем 2 просьбы. О чем ты хочешь просить у Бога? Послушайте внимательно сюда сначала. Послушайте, как Анна это сделала. Послушайте, как Анна это сделала. И была 10 стиха, и была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала, и дала обет, говоря: Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь рабе твоей, и вспомнишь обо мне, и не забудешь рабе твоей, и дашь рабе твоей дитя мужского рода, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его. Значит, если ты, Господь, это 2 условия, ты обрезаешь Бога, чтобы Он что-то делал для тебя, потому что Он есть Бог завета. Он говорит, что напомните мне мое слово. Он говорит, что бросайте мне весом. Принесите ваши аргументы мне. Бог это говорит. И Он говорит, я сделаю. Вы обвязаете Бога, и вы обвязаете себя также. Вы поняли? Потому что завет не действует, если нет наличия отношений, взаимоотношений. И я прошу всех, которые первый раз в нашей церкви еще раз, вы еще не заключили с Богом завет, служить Ему до конца жизни. Вот первый завет, который нужно заключить. Нужно раскаяться во всех своих грехах. Иисус Христос, Сын Божий, Он умер. Поэтому эти люди стоят здесь. Он воскрес из мертвых. Он спас нашу грешную душу. Он умер за твои грехи. Есть рай, есть ад, от которого нужно отказаться. Бог никого не посылает в ад. Мы сами идем в ад, когда мы отказываемся принять Иисуса своим Господом и Спасителем. Все, которые первый раз в нашей церкви и еще не приняли Иисуса, еще не покаялись в своих грехах, еще раз я обращаюсь к вам. Поднимите, пожалуйста, все ваши руки и машите мне рукой. Если вы сидите, встаньте, пожалуйста. Все, которые первый раз пришли в церковь, встаньте. И если вы стоите, поднимите свою руку одну Богу. Теперь все соседи, люди, которые впереди и сзади, которые верующие уже, впереди и сзади, подойдите ко всем этим людям, которые поднимают руку. Подойдите ко всем. Подойдите ко всем, кто поднимал руку. Держите вашу руку, пожалуйста, если вы первый раз. Держите вашу руку вверх. Все, которые верующие возле них, впереди, сзади, подойдите и возьмите за них. Подойдите их, подойдите к ним и подержите их. Опускайте вашу руку. Ко всем подошли? Если ко всем подошли, хорошо. Опустите руки и продолжайте стоять. Я прошу все церковь, особенно все, которые первый раз, закройте, пожалуйста, ваши глаза. И я вам дам 2 минуты, чтобы раскаяться во всех своих грехах. Вы здесь сейчас стоите перед Богом. Вам нужно раскаяться во всех своих грехах. Все, о чем вы помните, и о том, что вы не вспомните, просите у Бога и умоляйте Бога: Боже, прости мне. Помилуй меня, Господи. Закройте свои глаза и обращайтесь к Господу. Раскаивайтесь. Верующие, которые стоят рядом с ними, помогите им. Раскаивайтесь во всех своих грехах. Назовите их по одному. Не надо слух, надо при себе, внутри себе. Раскаивайтесь во всех своих грехах и просите, чтобы кровь Иисуса очистила вас. Чтобы кровь Иисуса омыла вас. Просите у Бога: Боже, помилуй. Прости меня, Господи. Раскаивайтесь.
исповедуйте каждый грех. Простите у него, чтобы он простил, чтобы он очистил, чтобы он спасал вас. Раскаивайтесь. Раскаивайтесь. И отдайте Богу слово, что вы будете Ему служить до конца жизни. Дайте Богу слово. Господи, я Тебе буду служить. Я Тебе буду служить до конца дней моих. Тишина в зале. Господи, я благодарю Тебя, что Ты Своей кровью очищаешь меня прямо сейчас. Своей кровью Ты омываешь меня от всех моих грехов. Ты очищаешь мою душу. И я даю ее Тебе. Я даю Тебе слово, Иисус, любить Тебя всем сердцем моим, всем разумением моим. Даю Тебе слово поддерживать с Тобой отношения. Не в раз в году, даже не в раз в месяц, но каждый день ходить с Тобой, служить Тебе и поклоняться Тебе. Иисус, добро пожаловать в мою жизнь. Дьявол, прощай. Я благодарен. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Дайте оплески Иисусу.